Добрый день, дорогие друзья, Чайник здесь, и сегодня у меня на распаковочке на первых впечатлениях вновь клавиатурочка от Аулы. Аула X Ipamaker F75 Max. Механическая клавиатурочка в таком вот стильном дизайне. Я относительно недавно начал вообще в принципе постигать мир клавиатур от Аулы. И мне интересно, что это за зверь. Да, если что, эта клавиатурочка была отправлена на обзор компании Аула. На мое мнение это никак не повлияет. Интересно пощупать ее, посмотреть. В общем, вы поняли. И все. Давайте. Коробка вся у меня помятая приехала. Спасибо почте. Мануальчик чуть более подробный. Далее есть пластиковый вот этот вот кожух от пыли. Это good. 30-секундный Quick Guide с подробной информацией. Из аксессуаров свечи. Keycap Switch Puller не брендированный. Свечи Лиабок, если что. Любопытные, линейные, если что. Резиновый кабель не брендированный. Максимально простой. Так, у меня есть подозрение, что она будет похожа на одну другую клавиатурочку от Royal Clutch. Сейчас посмотрим. Давайте я достану. Освобожу из плена полиэтилен. Она достаточно увесистая, кстати, на удивление. Вот такая она. И у меня есть подозрение, что, блин... нет, не один в один. Тут есть экранчик, тут у нас Switch. Да, немножко другая. Тизернул вам, так сказать, будущий обзор. Один из. Так, по первым впечатлениям. Так, смотрите, донгл на магнитике тут хранится. Это good. И есть подключение по проводу, радиоканалу и Bluetooth. Есть роллер. Кстати, приятненький очень. Очень приятные тактильные отсечки. Нажимается приятно. Тактовый свич под ним. Так это выглядит. Сейчас дам вам послушать на тайпинг-тесте. Давайте включим клавиатуру. Хуя, кстати, и сатурация на клавиатуре неплохие. Очень даже. Но опять же зависит от режима. То есть, например, базово, вот когда они включаются, не идеально. Ну, типа, неплохо, но не идеально. Далее, как вы видите, цвет очень сочный и насыщенный. Без перегиба в какой-то дешевый RGB. Поэтому за подсветку, наверное, все-таки лайк скорее. Мне интересно, что экранчик показывает. Показывает просто аула. А вот зарядка и время. Время, кстати, нереальное показывает. Спешат. Надо будет настраивать, видимо, в софте. Так, давайте посмотрим на зад клавиатуры. Клавиатура, если что, пластиковая. Тут есть металлический бейдж. Двуступенчатые прорезиненные ножки. 4 огромные ножки, на самом деле, по периметру. По столу не ездит. Очень прям трудно сдвигать ее. Сразу по ощущениям кейфила. Кейфил приятный, то есть достаточно легкие свечи. Приятное нажатие, но их надо пересмазывать, потому что, опять же, есть ощущение по стенкам, то есть если жать на край кейкапа, то есть ощущение небольшой песочка, есть вот это трение. Давайте посмотрим, что по кейкапам. Кейкапы даблшот, я так полагаю, ПБТ. По толщине кейкапов 1,75, 1,7, 1,56, 1,73. Отличный результат. Напоминаю то, что 1,5 мм это оптимально. Во всех популярных кейкапах используется именно 1,5 мм. Это оптимально для того, чтобы не был звук слишком пустым, не был звук слишком глухим. Давайте достанем свич и посмотрим, что там у нас внутри. Во-первых, поликарбонатный плейт. Есть PET-подложка белая. И шумка у нас порон. Белый порон. Хорошо. Это прям хорошо. Звучит тоже неплохо. Ориентация диодов, если что, южная.
интерференции быть не должно с большинством свечей и кейкапов. Ну, естественно, тут есть хатсвап. По поводу стабов. Ну, почти все цокают, придется перемазывать, выравнивать. Но в целом ощущения нормальные от стабов. Нет каких-то там залипаний, нет никаких приколов и так далее. То есть в этом плане нормально. Ну и давайте тогда уж тайпинг-тест. Мое личное субъективное мнение по поводу тайпинга неплохо. Ну, то есть, да, большинству людей, скорее всего, нравится именно подобный звуковой профиль, именно вот этот вот тхоки крими. И можно сделать его более глубоким и более крими за счет как раз-таки смазки. Поэтому, наверное, стоит ее перемазать, и уйдет, скорее всего, уйдет большая часть ощущения песка, которое сейчас создается за счет вот этого вот трения по какой-либо стенке, по которой гуляет стем. Как-то так. Надеюсь, что вам понравился данный ролик, вы поставите ему лайк, подпишитесь на канал, подпишитесь на мой телеграм-канал, в котором много чего интересного, котики, мемчики, чатик на 900 с лишним человек, где я читаю все ваши комментарии, устраиваю конкурсы и так далее и тому подобное. Ну а компания Улу еще раз спасибо, мы ее протестим, посмотрим, как она там, как по софту и так далее, ну и сделаем полноценный обзор. А у меня все, всем пока!